У меня видео. Надо, короче, Ничего не видно. сейчас все дома. Тебя не видно вообще. И скажи, Ну что ладно, все, короче, я при... Это все называется крик пьяного. Жирафа. Базара нет, конечно, да. Смотрите, наркоман. Все, Женя, приезжай, короче, тебе позвоню. Вот, не вопрос, не вопрос. А Таня, что там, нормально все? Отпускает? Таня не отпускает. Таня с костра. Нет, а где они вообще? Что там с казаном? Я не знаю, это курсант. Это кого-то, короче, кому-то пиздит, а что-то ему опять набили. Кому? Короче, он сам вляпывается туда где. Нет. Поехали. Куда?